А ну-ка, поворотись-ка, сынку головушку свою будет. Прибери, я посмотрю, что на картинке у тебя сзади. Он говорит, на картинке что у тебя сзади заебал? А, мои боевые официанточки. Капец. Просто капец. Что, капец? Это же надо такое извращение. А что такое извращение? Не знаю, не знаю. Боевые официанточки. Ты откуда сам? Ты что? Прости меня, сын, заебал. Дякан, откуда ты вообще? Город-герой Белгород. Ничего, деградация. Откуда, дякан, Белгород? А ты что, земляк мой? Да нет, мы, блядь, можно сказать, земляки. ты тебе. еще не в Привет, мяу. Привет, хотел вас напугать. Бывает. Ну, слышали, как гапнула? Громко гапнула. Смотрю, вы так заняты да? были в своих телефонах, что я решил вас перепугать. Да <связывая> она своему мальчику отвечает. Я своему. Да нет у меня мальчиков ни <связывая> одного не вы из Брян -Курбели? Почти и я. Ну а что? Ой, прикольно. На границе да. живу, как и вы. А -а -а. Только вы в Брянской, а я в Белгородской. Ясно. Уже успели мой аккаунт проверить? <связываю> нет, аккаунт нет. <связываю> Просто написано Республика Брян-Курбелия. Ага, -а. прикол. Ну да. Ясно. Расскажи, мне, как все дела. <связываю> как дела у вас? У нее все супер, у меня все нормально. А у нее супер, потому что мальчика нет или почему? Да, да, у меня кстати тоже нет. Ну вот теперь есть у вас мальчик. Кто скажет, что это девочка? Пусть первый бросит меня камень. Да, действительно. Вы как художник художник. Вы, вы как художник художник. Киса, скажите, Киса, как художник художнику, скажите вы мне, вы рисовать умеете? Я абсолютно нет, она нет. А эти как их буквы? Какие буквы? Ну, писать. Картина сеятель. А, а нет. Нет. Каллиграфией не занимаюсь. Каллиграфией не занимаетесь, да? Тогда придется да. В, следующем, в следующем порту вас высадить с парохода. Кошмар, как так? Ну, так вот. А что же вам? За каждый скормленный вам витамин я попрошу массу мелких услуг. Бывает. Дегенераты. Друзья, ну, они дегенераты просто. Это просто трэш. Я не знаю, что сказать. Здравствуйте. Здравствуйте. Ай, привет. Как у вас дела? Прекрасно. А вы выглядите очень грозно, так как генерал какой-то. Да ну не так уж грозно, подполковник. Дважды майор, я бы сказал. Ну вот, я О -о -о. же говорю, это А вот как правильно спросить: в какой специальности? Сначала надо сказать: разрешите обратиться, товарищ подполковник. Извините, пожалуйста. Давайте, давайте Давай... будем учиться обратиться? Молодец, майор. Молодец, молодец. Дважды майор. Да. Это подполковник. Младший кадет младший кадет Вероника. Младший кадет Вероника. А смирно? Не буду вставать. Ну, интересно же посмотреть, так сказать, во, все, во фронт, как говорится. Имею смелость отказать. Ну что ж, разжалуем вас, разжалуем Погоны Аллы Сорвем. Уволен из кадетского училища. Так все-таки, расскажите, пожалуйста. Пожалуйста. По какой... По какие как... войска? Какой... Какая у меня военно-учетная специальность? Да. Я командир танкового полка. А какие... Это, получается, пехота? Это танковые войска. Механизированные. А, ну, какой ну, же то... ты кадет, а, Вероника? Я пять лет назад была кадетом. Понимаю. плохо училась, наверное, засала? Нет, я была отличницей. Меня mm. просто поздоровали. Покажите, же тебя взяли в кадета, если у тебя здоровье плохое? Ну, у меня было тогда хорошее здоровье, а потом плохое. А сейчас ты на кого учишься, младший кадет Вероника? А, сейчас на международные политические и экономические отношения. Международные политические и экономические отношения. Так ты у нас юрист-международник или экономист-международник? Или политик-международник? Я политик международник. Прям как Владимир Владимирович. Нет, я буду как Лавров. Сергей Викторович. Да, именно он. Боюсь, не потянешь. Нет, потяну. Он смирно стоять умеет, а ты что-то не, не очень. А я не, я не это не при службе. Младший котят, Вероника. У вас со словарным запасом сложно для международных отношений. Ну да, да. По-английски я лучше говорю. Давай по-английски. Хуй за ньючу туда. Пошел. Танкист экономист. Выбачка. Воздушно-подводные танковые войска. Выбачка. Ще було ровно, ми не переживемо. 100%. <кхем> Вибачте, друзі. Я не зміг втриматись. <кхем> Фух.